Что-то после шутеров меня потянуло на РПГ. Знаете, игроки делятся на десятки типов. Кто-то любит сюжет и плевать на геймплей, кто-то наоборот. Цепляется за геймплей и неважно, что там по сюжету. А есть типы людей просто играет в шутер или играет в РПГ. По своей натуре я все-таки больше отношусь именно ко второму варианту. Первая моя игра, в которую я поиграл на ПК, это Готика 2. Да, было тяжело. И я думал, что так оно и должно быть. Познакомился с жанром пошаговых РПГ в далеком хз каком году, примерно 2002. Еще мой старший брат играл в Героя Меча и Магии. И я как увидел эту игрушку и влюбился. Играл как в соло, так и с братом. Он там мне все рассказывал, показывал. В общем, было кайфово. И к чему я это все веду? К тому, что я не ожидал, что снова смогу прочувствовать ту самую детскую радость, наивность, отвлечение от всего мира, только ты и игра. Да, и это Age of Wonders 4, с которой я, кстати, впервые познакомился. Но скажу, что мне не все так гладко, как мне показалось на первый взгляд. До этого в данную серию и вообще эту вселенную я не играл и даже не слышал о ней. Хотя ей уже лет так и лет, видимо жил в бункере или хз. И тут думаю, дай скачаю после War Tales, пока есть тяга к РПГ. Может проведу пару часиков под кофеечек. Но на мое удивление, затянуло меня в это болото радужных жабок и полуросликов по полные гланды. Начать стоит с того, что рас в этой игре огромное количество. От обычных людей, эльфов, гномов и заканчивая на крысах, полуросликов, жаб. Ну и конечно же, возможно создать собственную расу. Каких-нибудь орков-феодалов с чертой добра и строительства. К тому же скачут на пони. В игре заготовлено несколько сценариев для нашей кампании. Сюжетный мир, сценарий для новичков и миры 1, 2 и так далее ранга. Но самый фан это создать собственный мир с собственными законами. Извержение вулканов, гигантизм, демоны и многое другое. Для ознакомления с игрой я запустил режим для новичков. Но, что интересно, в зависимости от расы, за которую вы будете играть, будет другой мир и другой сценарий с другими врагами. Но все так же для новичков. Условно, орки воюют против людей, а тиграны против жаб и полуросликов. После прохождения мира для новичков я сразу же запустил сюжетный мир. На мое мнение, он оказался еще легче, чем первый. Нам рассказывают небольшую историю о нашем народе, который мы выберем. Да, и тут снова разный сюжет за каждую расу. После старта нас очень подробно обучают и помогают всем, чем только можно. Каждый пропуск раунда, кто не играл в подобные жанры, я поясню. Мы делаем за один раунд определенное количество шагов и построек. Стройка длится от 1 раунда и до 15 аж. Это все добро можно ускорить за голду или с помощью добычи камня. Сражение происходит тактически, по раундам. Если проиграли бой, не беда, можно его повторить. Либо отдать в руки искусственного интеллекта. Но крайне не рекомендую так делать, так как даже если у вас 6 хороших воинов, ИИ каким-то образом умудряется потерять 1 или 2 пачки против 2-3 противников. В ручном режиме так глупо потерять своих бойцов, нужно еще и постараться. Но снова же, если ИИ проиграл, мы можем взять все в свои руки и переиграть бой. Не нужно по сотне раз перезагружаться. Видимо, разрабы знают, как играет 90% игроков и решили попросту упростить такую систему. После старта сюжетки и всех пояснений, в том числе и сюжетных, игра не дает нам заскучать, за что я и полюбил эту серию. Что я имею в виду под словом заскучать? Каждый раз происходит какая-то движуха после пропуска раунда. Дают задания с разным исходом, можем принять, можем отклонить. Если принимаем, получаем плюшки тоже на выбор. Если отклоняем, получаем негатив от соседей или какой-то расы. Тем самым лишний повод для войны. А начать войну в Age of Wonders 4 можно, конечно же, и просто так. Но мы получим очень сильный дебаф за неоправданное объявление о войне. Да и остальные расы нам будут уже меньше доверять и потеряем с ними отношения. Хотя, если вы играете за зло, то это вам только в плюс. Можете строить свой собственный сценарий, как это сделал и я, за нежить. Тут так и определяется, есть нейтралитет, добро и зло. При высоком добре или зле мы сможем карифаниться с другими расами чуть легче с такой же чертой. После получения заданий, чуть открыв местность, найдем уже разные подземные миры, которые можно исследовать, а также в них и построить свое поселение. Огромное количество локаций для исследований, и каждая из них так или иначе отличается. Где-то охраняют демоны кузницу, и если их развалим и захватим ее, то получим отличные бонусы. Где-то древние руины, за них уже получаем бонус к мане или знаниям, и конечно же что-то из оружия, брони и так далее. Есть небольшие, так сказать, ивенты. Подбегая к ним, если ваша армия больше, они сдадутся, и можем их как отпустить и получив бонус к добру, либо убив и получив бонус к злу. А также существует третий вариант. Заплатив им, они присоединяются к нашему отряду.
В Age of Wonders 4 у нас, как вы могли уже догадаться, есть ресурсы. Голда, пища, камень, мана, знания и так далее. Все эти ресурсы зарабатываются с помощью внутренних построек в самой нашей столице или любом другом городе, который вы захватите или построите. К примеру, построив амбар, мы будем получать плюс 10 к пище. Зачем нам эта пища? Она ускоряет рост поселения. Рост поселения в свою очередь дает нам возможность быстрее апнуть свой замок на 2 уровень. Рядом с городом при хорошем росте поселения сможем уже строить дополнительные фермы, каменоломни, башни для маны или знаний. Построек очень много, и я сколько играю, так и не смог приблизиться к полностью застроенному городу. Так как в зависимости от вашей расы будут доступны и новые постройки на вкладке «Особое улучшение провинции». Неотъемлемая часть игры – это изучение книг. С помощью них мы даем невероятный буст для нашей компании. Он связан как с бафами на урон, можно поджечь врагов, ударить молнией, отравить, застанить, переманить и многое, действительно многое другое. Но что самое интересное, так это трансформация. После изучения и получения определенных книг, допустим, мы изучаем книгу на основе хаоса, в нее ходит столько-то циклов и столько-то книг. Можно наш народ трансформировать, сделать им огненное оружие, дать сопротивление к эффектам, повысить в одном отряде количество бойцов. То есть, в одном отряде примерно 6 воинов. Уменьшив их в росте в прямом смысле, они увеличатся в количестве, тем самым получим повышенный урон на 20%. Все эти трансформации меняют облики наших героев и воинов, что тоже выглядит довольно-таки круто. Считайте, что купили себе шмотки, как в том же Apex или Warzone, но только бесплатно и с крутыми бафами. Теперь о героях. Вначале нам доступен герой в количестве 1 штука. Нанять нового мы можем практически сразу. Но во-первых, заплатим больше, во-вторых, будем платить сверху еще плюс 30 голды каждый раунд за его содержание. Чтобы избавиться от таких дебафов, нам нужно для начала завладеть городом, а далее уже при желании назначить его губернатором. Каждый герой имеет свои уникальности. Кто-то в бою силен, а кто-то наоборот хороший управленец. Также у героя есть свой инвентарь. Он может носить как двуручное оружие с большим уроном, такие как топоры, сферы, посохи и луки. Сферы и посохи заточены под разную магию. Кто-то травит, кто-то дамажит с помощью молний. Либо же одноручное оружие со щитом. На героя можем надеть броню, голова, туловище и ноги. А также посадить на лошадь, паука, кабана, виверну, одеть кольца и так далее. У героя есть опыт и уровни. За каждый уровень получаем 1 очко к прокачке навыка. Навыков здесь много. И все они находятся в 3 ветках: военное дело, боевая магия и поддержка. При достижении 5 уровня нам на выбор дают один из 6 навыков. К примеру, вызвать животного на поле боя или убить врага с одного удара с маленьким шансом. На 10 уровне ветки становятся уже совсем другие, что и дает нам огромную вариативность к прокачке. Особенно со всем этим оружием, книгам знаний и трансформацией. Ой, а если взять еще и огромное обилие рас, это, наверное, одна из самых больших игр с такой богатой вариативностью. Глобальная карта. Она населена обильным количеством разновидностей врагов. Кто-то охраняет шмотки для твоего героя, кто-то просто ресурсы, а кто-то уже и проходы в подземку, рудники и знания. На глобальной карте, по сути, в любой точке можно построить фортпост. Желательно выбирать с какими-то бонусами на знания, магию или золото, которые будут приносить каждый раунд дополнительные ресурсы. Из этого фортпоста в дальнейшем можно построить город и его развивать. Хорошая фишка, правда я редко пользуюсь, хотя надо бы. Перед зачисткой некоторых данжей нам дают выбор: напасть по дефолту, либо же в зависимости от тварей можно с ними сделать различные действия. Допустим, животных можно накормить, потеряв при этом пищу, и на них будет висеть какой-то дебаф. С другими же наоборот. Можно заплатить охранникам, и они присоединятся к битве. К третьим использовать ману и призвать через 8 раундов мощного голема. Если этого не сделать, а просто пойти в атаку, то эти положительные бафы наоборот превратятся в дебафы для нашей группы. То есть уже не к нам присоединится голем, а к врагу, и через 5 раундов, а не 8. Я лично не стал тратить ману, так и успешно запушил, так как ждать 8 раундов, мне кажется, это слишком долго. Нас быстрее раскидает, чем мы дождемся помощи, потому что при осаде замка, когда много воинов твоих, чужих, обычно раунды длятся около 4, ну максимум 5, и это на максимальной сложности или средней, неважно. На карте появляется логово с монстрами, которые нужно как можно скорее зачистить, иначе через примерно 9 раундов они начнут выползать и рушить все вокруг. Ну, типа так вообще задумано по факту. Чаще всего они ставят АФК. Не знаю, баг или фича, глянем в будущих патчах. Я с ними особо не спешил, конечно же, так как есть очень сильные.
Они обычно спавнятся немного дальше от твоего поселения. Ближайшие к тебе простецкие, и при желании можно сразу уничтожить. После первой пройденной сюжетной кампании мы можем начать сразу же вторую. В этот раз я уже решил поиграть за вознесенных некронов. Отличие рас не только солдаты и какие-то внутренние способности, но и постройки. Варвары строят, по-моему, бандитские поселения. Кроты — улучшенные каменоломни. Тиграны — порталы и какие-то магические фишки. Люди же упариваются в церковь, и там есть свои приколясы. Боевка. Как можно было уже догадаться, Age of Wonders 4 — это пошаговая RPG. Обороняющиеся ходят первыми, а нападающие вторыми. На каждый отряд дается 3 очка действия. Все дефолтные способы атак требуют одно. Но, когда мы стоим на месте, у нас 3 очка. И если с этой позиции мы будем бить, то лучники, ближний бой или наш герой ударит 3 раза. И если двинемся на пару клеток, будет 2 очка. То есть получится 2 удара. И если пройдем на максимум и оставим только 1 очко, то и удар будет 1. Так работают не все герои или воины. Двуручный топор всегда бьет 1 раз, но чем больше очков действий, тем больше и урон. Я это понял только спустя часов 5 игры. Многие сильные заклинания требуют 3 очка действия. В этом случае рассчитываем дистанцию в первом раунде, а на втором уже кастуем. Эти очки действия — неотъемлемая часть игры. При правильной позиции и грамотной расстановке сил мы получаем огромное преимущество. Это же касается и врагов. Если подставимся по глупости, отряд может отлететь в первом же раунде, и не один. Иногда столпиться рядом друг с другом не стоит, так как есть големы, которые врываются на большой дистанции и станят всех вокруг. Остальные плюют огнем, и вся пачка горит. Третьи травят, четвертые стреляют молнией, и она разносится по ближайшим целям. Но в принципе и такое контрится магией. Сопротивление либо снятие всех отрицательных эффектов. У каждой расы собственные воины. Существует вид бойцов ближнего боя, такие как меч, щит. У них неплохой урон и хорошая защита. А также у каждого такого бойца есть навык защита. При его применении вокруг них на каждую клетку дается защита рядом находящихся воинов. Ближний бой мечники. У них тоже есть защита, как и у любого другого вида бойца. Но она срабатывает только на них самих. У этих бойцов чаще всего двуручники, наносят высокий ДПС. Есть еще копейщики, животные, пауки, скелеты, скелеты-крабы и многие другие. Дальний бой у нас делится тоже на несколько вариантов. Лучники и маги. Есть еще и универсальные бойцы. Могут драться как в ближнем бою, так и в дальнем. У лучников хорошая ренджа, но есть минус. Они могут попасть по своим, если промахнуться по врагу. Маги же напротив. Ренджа поменьше, но когда мажут, то просто мажут. Маги делятся тоже на много типов. Кто-то травит, кто-то бьет током. Маги могут также и призывать зверинцев, хилить товарищей, давать бафы на защиту, давать бафы на урон, сопротивление и еще куча всего интересного. Магов нужно носить с собой желательно побольше. На боевой карте могут быть места, которые дамажат твоих бойцов. К примеру, колючки. Наносят урон и оставляют кровотечение. Земля под огнем. При осаде врага может быть чесночная фигня разброшена. Тоже необходимо обходить. Ну и естественно, если ты накастовал огонь по площади, то там образуется огонь. И становиться туда нежелательно. Также на поле боя есть кусты и деревья, в которые можно заныкаться. И враг не обнаружит. Допустим, твоих лучников или магов. По крайней мере, на теории так и должно работать. По факту меня все равно обнаруживали и херячили. Ну и помимо всего прочего, на земле начерчены руны с магическим зарядом. Стоя на нем, можно получить чуть больше урона. Видов поля боя масса. Я, если честно, даже не знаю, сколько примерно. Есть пещеры, бои на воде, на развалинах, на земле, при осаде, под землей. К тому же, когда исследуешь сюжетные локации или локации со знаниями по типу арены склепов, многие из них очень красиво прорисованы и кардинально отличаются друг от друга. На поле боя, помимо применения огромного количества магии, можно изучить книгу с некромантией, и у нас появится новая вкладка с душами. При наложении бафа захват душ или при трансформации твоих чародеев, у которых будет врожденное похищение душ, при смерти врага с этим бафом мы получаем души. За эти души можно нанять или создать некромантов. Те же скелеты, некрокрабики и так далее. В городе можно построить на вкладке улучшение дополнительного здания, которое будет фармить души каждый раунд. Еще одна важная составляющая игры, так это развитие империи. 6 веток. Тень, хаос, астрал и так далее. Их можно прокачивать как душе угодно. Взяли одну за тень, вторая, третья не нравится, берем четвертую. Либо же вообще из другой ветки. И для их прокачки нам требуется авторитет, который зарабатывается по-разному. Один из способов — это постройка специальных зданий в городе. Так как мы дошли уже до веток с развитием империи, я должен сказать, как же захватить город, если у нас стоит ограничение в самом начале на максимум 3 города под нашим контролем. Нет, мы можем взять и 4, и 5, но получим
очень сильный штраф ко всем нашим ресурсам. Существует 3 варианта развития событий. Первый – это простой захват через штурм. Мне он самый больше нравится. Второй – с помощью шепчущего камня. Шепчущий. С помощью шепчущего камня. Этот камень мы даем тем государствам, с которыми у нас более-менее хорошие или нейтральные отношения. И каждый раунд их отношение к нам будет расти. Можно слегка ускорить этот процесс, дать немножко своего авторитета. Либо же случайными событиями после передачи шепчущего камня. Шепчущий. После передачи шепчущего камня. У нас рандомно воспроизводятся небольшие ивенты. Допустим, какая-то раса устроила пир, и ты можешь отправить им подарок, тем самым улучшив отношения на 5 и более ходов, но потратив голду. Можно проигнорить и посраться слегка на 8 и более раундов. Либо же как-то обманом, если есть мана или знания, выкрутиться. Этих ивентов много, и они очень часто отличаются друг от друга. Где-то вас пригласят на танец, и будет 3 или более варианта для решения. Когда-то ученый, вроде как, расскажет свою историю, что так и так, я на вас работаю много лет, и теперь моя семья в опасности из-за приближающейся катастрофы. Он хочет каким-то образом защитить свою семью. Мы можем решить эту задачу тоже 3 и более способами. Проигнорить, не помню, что в таком случае будет, отправить на помощь одного из наших героев. И третий вариант, который я использовал, помочь захватить какие-то штуки, с помощью которых он создаст големов. То есть мы получаем кучу ресурсов на выбор и еще 2 мощных големов к нам в отряд. Это как пример небольших ивентов. Их тут куча, и каждый из них по-своему интересные. Я давно так не вчитывался в диалоги, как здесь. Они короткие, но вмещают в себя посыла больше, чем другие проекты с их нудными диалогами. Ой, а как же я кайфанул со встроенной, так сказать, в Википедии, или правильнее сказать, информацией. Как вы уже могли заметить, многие слова подчеркнуты. Если навестись на них курсором, то откроется вся информация. Что делает этот скилл, а что тот. Что такое отравление, что такое заморозка, на сколько шагов, сколько урона. Что такое удача и многое-многое другое. Если начинается диалог с какой-то расой, он может в пример привести какую-то другую расу. И ты в душе не душишь, кто этот Вася такой. Но наводишь мышь на имя и вуаля. Вся инфа, что это за жаба и с чем ее едят. К тому же, весь лор, который по всей видимости в серии Age of Wonders присутствует очень давно, и чтобы не бегать на вики и не знакомиться с каждым аспектом игры, тут все подскажут и расскажут. Причем настолько подробно, что в каждой подсказке есть еще подсказка и еще и еще. За эту фишку, да, это не новизна, но можно смело поставить лайк. Ускоряет и упрощает твой геймплей и понимание игры. Торговля и дипломатия очень урезанная и простая. Даем 10 голды за 12 маны на каждый раунд, или 15 маны за 10 знаний. Эти соглашения действительно в течение 10 раундов, некоторые из них до 15. Настроить само количество голды, маны, знаний или раундов нельзя. Дипломатия состоит из нескольких вариантов. Подарить подарок, предложить военный союз, получить штраф или оплатить штраф, а также объявить войну. У нас есть незанятые земли. Ближайшие земли к нашему городу, они полностью наши на всех правах. Те, которые чуть дальше, граничат на несколько клеток с другим государством, называются спорные земли. Если мы на них что-то построим, то это лишний повод к войне. Если раса слишком обнаглевшая, она может и сама построить владение на спорной земле, тем самым дав нам лишний повод начать войну. Мы эти прегрешения можем простить, либо же запросить сумму. В свою же очередь за наши прегрешения в сторону другой расы придется только платить. Просто так, видите ли, они не хотят нас прощать. Можно смело сказать, что торговли и дипломатии в Age of Wonders 4 нет. Но игра совсем не об этом, поэтому в минус к игре не записываем. Игру можно завершить одним из 4 способов, выполнив какое-нибудь условие для победы. Военная победа, победа за счет экспансии, магическая победа и победа по счету. Я не приверженец всех этих побед. Для меня условие победы следующее: пошел, всех расхерячил, победил. Иначе какой тогда кайф от всего развития? Но это скорее всего сделано для сетевой игры. Там да, чем раньше ты выиграл, тем лучше. А в одиночной кампании спешить куда-то это глупо. Оптимизация. Ну, тут нельзя промолчать, особенно в наше время, когда за эти 3 года проекты, которые могут похвастаться своей оптимизацией, можно сосчитать по пальцам. В Age of Wonders 4 с оптимизацией все на высшем уровне. Я действительно был приятно удивлен. Вы скажете, да что там это графика, RPG, к тому же и пошаговая. Вспомните Total War Warhammer 3, который вышел в феврале 2022 года. Что там было с оптимизацией?
правильно, полная задница. Здесь же картинка более чем для такого жанра. По всей видимости, разрабы не стали изобретать велосипед и сделали просто хорошую игру с максимально укомплектованными отрядами. Как вы могли уже заметить, отрядики здесь маленькие. Герой может с собой взять еще 5 отрядов с бойцами. Вкупе получается 6 вместе с героем. В одном отряде бойцов, как я говорил ранее, от 3 до 6 в среднем. Битвы иногда происходят в большом количестве, когда у меня 3 героя с полной комплектацией против примерно такого же. И в таком случае просадок по кадрам тоже не происходит. Я вспоминаю свой прошлый обзор по War Tales, где картинка явно лучше, но битвы такие же пошаговые. Так там фриз на фризе, на глобальной карте, в городе и даже в замесах. Фризы у меня были ровно каждую минуту, я серьезно говорю. Чтоб я пробежал целую минуту без фризов, такого не было. Я уже думал, что-то с ПК у меня, так как ни одна игра до этого такое обильное количество фризов не показывала. Кстати, обзорчик на War Tales будет в правом верхнем углу, можете заценить, если интересно. Куда же без негатива? В наше время это совсем нереально. В каждой игре есть какие-то проблемы с сюжетом, геймплеем, оптимизацией или повышенным донатом. В Age of Wonders 4 первая проблема, с которой я столкнулся, это вылет раз в 2-3 часа. Судя по комментариям в Steam, у некоторых и вовсе после 2 раундов. Ну ладно, если с этим еще можно жить, так как тут автосохранение срабатывает каждый раунд, то вот с искусственным интеллектом все совсем печально. По ощущениям, что мир мертвый или искусственно надутый. Вассалы, которые должны хоть что-то делать, они просто ставят АФК по 8 и более раундов. Подбежал, посмотрел на границу, убежал назад в замок. Снова подбежал, посмотрел и назад. Будто бы они ждут, пока станут преданными вассалами, я смогу их интегрировать. Чтобы в дальнейшем уже управлять их героями и поселениями. Не нужно говорить, что это все из-за того, что я играл на средней сложности. Я как наблатыкался, более-менее поставил самую высокую сложность. И что поменялось? Только то, что нейтральные монстры стали в разы быстрее плодиться. Моему вассалу вообще плевать, что у него под боком уже целая армия этих монстров. Он ждет, когда я возьму город под себя, и, видимо, придется разбираться с ним самому. А как он прекрасно бегает туда-сюда. Действительно, чем бы заняться в таком большом мире? Игра хочет и делает так, чтобы только ты принимал все решения. Может, они боялись обидеть ньюфагов? Что за них решает компьютер? Вдруг ей сейчас побежит и все ресурсы заберет себе. Ну типа, как по-другому это объяснить? Работает такое добро, как я заметил, только с вассалами. За свободными государствами у меня не получилось пронаблюдать. Так вот, пока ты не передал шепчущий камень, они развиваются более-менее неплохо. Но после передачи все, развитие стопорится. Войск он себе не нанимает, новые поселения не строит и ни с кем не воюет. Даже не нападает на вражеских нейтральных монстров, чтобы залутать сокровищницы. Это же касается и врагов. Они этого тоже не делают, а ждут только тебя, когда ты появишься в их поле зрения. По ощущениям, что все ресурсы и монстры для фарма опыта созданы только для главного героя. Нет такого, как в героях меча и магии. Нужно как можно скорее бегать и лутать все подряд. Иначе вражеские NPC будут получать опыт и ресурсы на глобальной карте. Государства, с которыми мы враждуем, их поведение чаще всего непонятно, допустим в сюжетке. И развивается очень быстро, и даже сам нападал на моих врагов. Но в обычной песочнице, на высокой сложности, мне объявили войну, он забежал на мою территорию, посмотрел, спустя раунд убежал. Чуть позже снова забежал, подбежал я, и он сразу же сдрыснул. При этом силы были равны. И это происходило до той степени, пока я не пошел пушить его замок. Подхожу к замку, все герои NPC находятся уже на месте. То есть тоже, он, видимо, ничего не исследовал, не дрался, просто ждал меня в замке. На одной карте я провел более 100 дней. И все, что изменилось от моего врага, он построил какую-то херню, связанную с тенью, что даже мне это показалось. И все. Мы враждуем по всем фронтам, на максимальных значениях, а он даже не объявил войну, просто кидался периодически оскорблениями в мой адрес. Вся игра — это большой и симпатичный глазу АФК режим, где ждут появления игрока в кадре, чтобы показать себя и сказать: ага, вот они мы на месте, просто ждем тебя, фоткались. Как я говорил ранее, есть книга магии, и пользуется магией только в самом бою. На глобальной карте он ничего не кастует. Допустим, призвать доп воинов, кастануть молнией, чтобы перед битвой убрать сопротивление к магии и так далее. Получается так, что они не пользуются преимуществом от своей расы. Прокачка героев очень затянута. Если в подобных играх чем длиннее партия, тем она интереснее, то тут нет. Мир становится со временем совсем пустым. За самую долгую партию в 9 часов еле-еле достигается 14 уровень. Я это к тому говорю, что победа военным путем заканчивается примерно к 9 уровню. Есть режим авторазведки. Нажал, и юнит сам бегает и открывает карту. К тому же подбирает ресурсы. Да, иногда тупит, глупо попадается или случайно забегает на чужую территорию и ждет от тебя действий. Но черт с ним. Кое-как
как работает и хорошо. А где кнопка, чтобы армия следовала за героем? Тут и так маленькая военная кампания по 6 отрядов. У тебя этих компаний около 5-7 штук, и на каждого нужно нажать и отправить хвостиком вручную. По факту, хорошая игра с множеством геймплейных фишек, разнообразием в прохождении. Раз огромное количество. Интересно поиграть практически за каждую из них. Но игра это сплошное АФК. Никаких событий не происходит. Из раза в раз однообразие. Начинаешь игру, через 3 раунда находится вассал. Еще через 7 находится первый враг. И так по накатанной на любой карте и за любую расу. Даже если вы живете под землей. И если все вышесказанное вас не пугает, а наоборот. Те плюсы, которые я перечислил, по итогу превосходят на голову выше, то могу порекомендовать к покупке. Ну или к загрузке. Вы сами знаете где.